Моя комната рушится, или как мы были в шоке от стен, когда сняли обои. Царапины оказались вообще ерундой, когда я увидела, что углы осыпались сантиметров на 5 вглубь. А это означало, что на их восстановление уйдет минимум несколько дней. Поэтому все последующие дни я овладевала магией шпаклевки. Мы совершили большую ошибку, не обработав стены грунтовкой, но я об этом узнала слишком поздно. Грунтовка нужна для хорошей сцепки, ее нужно было нанести до шпаклевки. Но ремонт я делаю впервые, еще и своими руками, поэтому будем учиться на ошибках. Где-то стены были настолько в плохом состоянии, что пришлось замазывать их полностью. Самое сложное было замазывать углы, потому что они сильно обвалились, и нужно было много слоев, а шпаклевка сохнет не очень быстро. А дальше нас ждал новый этап, на котором мы снова наделали кучу ошибок. Это шлифование шпаклевки. Ну а совсем скоро выйдет уже новая часть, в которой мы чуть не задохнулись.